Здравствуйте, я Мукаш Усен и Пешим Ширак. Я автор этого проекта масляного электродвигателя. Работает на отработке. Экологически чистый, не нужно ни ветра, ни солнца, работает круглые сутки. Выдает более 20 киловатт. Этот данный проект выдает 20 киловатт, а можно еще больше, до 50-60. Ну, чем больше спрос, можно под любую организацию можно подстроить, сколько нужно киловатт. Проект работает очень просто. Электромотор, насос и генератор. Все, больше ничего нету лишнего. Масло работает как циркулирует, и все. И он не выбрасывается никуда. Экологически чистый. Принцип работы электродвигателя, он работает от электричества. Берет 7 киловатт, выдает 20. Сам себя оправдывает. Еще дает излишки. Это самое минимальное 20 киловатт. А можно и больше. Сколько нужно потребителю. Принцип работы. Вот электродвигатель 7,5 киловатт. К нему идет насос масляный, который качает вверх масло отработку. Это резервуар. Здесь 1,5 тонны отработки. И подается вверх. Далее по трубе масло идет вверх по трубе и подается на вал. Из вала идет распределение по камерам. В камере создает давление, и давление толкает это колесо. Колесо вращается. И вращательное движение входит на редуктор. Редуктор стоит внизу. Далее вот, вращается колесо, передает передачу на редуктор. Здесь стоит увеличивающий редуктор. И ременным путем передается к генератору. И вращается генератор. И генератор дает определенные обороты. И генератор выдает 20 киловатт. Подача 7,5, здесь выдает 20. Получается 12,5 киловатт излишки. Он сам себя обрабатывает. Данный проект одноярусный. Можно ярусы повышать. 2 ряда, 3 ряда, 4 ряда. Чем больше ярусы, тем больше мощность. И можно добавить еще один мотор и насос, чтобы он качал больше масла и давал на камеры. Чем больше ярусов, тем больше увеличение вращения и увеличивается мощность. И так можно до бесконечности увеличивать до нужного эффекта. Как видели, работает электромасляный насос, выдает генератор, работает, дает ток. Этот мотор мы подключили через генератор, и мотор берет 3-киловаттный, он работает спокойно. А для того, чтобы нам увеличить мощность, побольше ставить генератор, нам нужно финансирование. Сделать мини-завод, чтобы выпустить большой объемный генератор, чтобы он давал более 100 киловатт, чтобы был выгодно всем.